Привет! Вы себе не представляете, как нам хочется показать, насколько уникален и многогранен каждый человек, подарить всем желающим почувствовать себя настоящей звездой. Я рада представить вам героиню нашей сегодняшней программы Анну. А помогают нам в выборе образа для Анечки бюро стилистов Центра галереи Чижова Татьяна и Дарья. И наш замечательный визажист Женечка Келлер. Па-бам! Внимание! Кэтрин Зета-Джонс! Здорово, правда? Классно. Ты ожидала, скажи? Нет. Нет? Но я тебя удивлю. Вот видишь, у тебя такие короткие волосы, и мы будем делать не привычный всем образ, это будет каре, как из фильма «Чикаго». Очень известный, кстати, фильм, посмотрите обязательно. Кэтрин Зета-Джонс. Стрижка у нас будет немного асимметричная, поэтому я думаю, что мы здесь добавим несколько прядей акцентных, то есть будут немножко пряди повторять блики естественных волос. Краситель будем использовать Солерм. Он максимально бережно относится к волосам, потому что содержит в составе увлажняющую маску на основе бергамота, розмарина и кукурузного масла, что благотворно влияет на кожу головы при окрашивании. Ура, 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 ура! Мы сейчас увидим нашу героиню Анечку. Она у нас в образе Кэтрин Зета-Джонс из кинофильма «Чикаго». Итак, Анют, расскажи, пожалуйста, как тебе понравился твой образ? Ой, мне очень нравится. Мне нравится и стрижка нравится, и макияж нравится, и вообще весь образ. Особенно то, что я буду с пистолетом, да? И всех поубиваю. Это просто супер. Здорово. Скажи, пожалуйста, а муж удивится, как ты считаешь, вот увидев тебя в таком образе? Потому что с пистолетом нет. А ты знаешь, кстати, что в этом фильме жены убивали своих мужей? Но я его убивать Там не кто буду. за что, даже за маленькую шалость какую-нибудь. Да, но мы его попугаем. Ну здорово. Ань, я очень за тебя рада, на самом деле мне тоже очень нравится твоя стрижка, и мейкап, и все, что на тебя одето, молодцы, и визажисты, и стилисты очень даже постарались. Я тебе желаю хорошо пофотографироваться сейчас, чтобы получились на выходе замечательные фотографии. Успехов, отправляйся на фотосессию. Chicago. Inside, won't tamper with the evidence.
admitting to, unless you felt it too. Baby, I do my time. It's wrong or right, you can sentence me to life. Baby, I do my time. It's wrong or right, you can sentence me to life. To tell the truth, just let me plead my case. The thief who stole